общем, есть такая машинка Е46 на М43 ТУ моторе с таким стуком. Цепь я уже поменял. Поменял даже уже дису, но проблема не в этом. Сейчас будем разбираться, в чем причина. Сука! Вот машина с ямы. Снял уже поддон. Ну и, как видите, открутил уже балансовый. Вот 3 крепежа внутри. Чтобы снять поддон, нужно, скорее всего, подпиливать вот эту вот штуку. Она очень сильно мешает. Откручивать подушки ладно, желательно снять, потому что она опирается в кузов сбоку вот так вот. Ну и нужен кран. Вот так выглядит машина. Вот эти балансвалы. И стучала она вот тут вот. Разбила вкладыш. И поэтому доставал. Да, забыл сказать, я приспускал подрамник и справа, и слева. Ну, лучше всего его снять, конечно. И нужно открутить щуп, иначе он будет мешать. Заглушил я вот так вот. Старую пластинку отрезал. Ну и все, машина собрана. Без баланс-валов. Все работает без стука.